вам как за рулем огонь понравилось сейчас я возьму драги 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 вот такая штучка 7000 гривен стоит так влажно но я думаю за тебя будет хороший я знаю где тут проверять а так слушайте хорошая машина мотор живой говорите по цене да будете кататься кайфовать на этой цене 30 да каких 30 вы что это вообще нет даже не обсуждается за 30 все поехали пусть она чуть-чуть проедется в спокойном режиме посмотрим как она работает как она переключает передачи нет ли тут проблем с раздаткой И, короче вот идеальное место для драги Oh uh -huh. рулежке, кстати, хорошо стоит на дороге, но я 3 лучше почему-то стоит. Хоть тут и активный стабилизатор есть. Ну, это следующее поколение кузова. Е2 идет, рестайлинг 958, потом Е3. Ну, я вам честно говорю, за тридцатку я в жизни не покупал. Это ультра дорого для этой машины. 25 это тоже за нее дорого. Ну, вот 20, 20 идеально. Ну, мне кажется, за 20 ее никто не отдаст. Так она уже ниже не опустится, в том-то и прикол. Эти машины уже свой максимум потеряли. Они уже в таком прайсе и будут дальше. Это уже будет классика. Видите, расширенный кожаный пакет. Дорогие материалы, дорогая кожа. Очень качественные материалы. Хороший мотор едущий. Проблемный, но он у вас вообще в идеальном состоянии. Внутри. Главное заливать сюда хороший бензин, желательно сотый, и давать машине прогреться и остудить ее. После того, когда вы покатались, чтобы не сразу ее глушить, чтобы она хоть чуть-чуть поработала.